Так, здорово всем. Короче, меняем, вернее, не меняем, переделываем немножечко вот эти вот отбойники на амортизаторах. Volkswagen Polo у нас сегодня. То есть на других машинках подобная, наверное, ситуация. Короче, вот эта вот штука, да, вот так вот стоит. Там зазорчик есть примерно полсантиметра. Когда амортизатор выходит полностью, да, на яме на какой-то, соответственно, вот эта вот резиночка должна играть и придерживать амортизатор, чтобы он полностью не выпал. Но здесь зазор очень-очень большой. Мы решили немножечко переделать. То есть открутили вот эту вот штуку, да, и взяли для зела вот такие вот манжетки. Не знаю, куда они идут, но, короче, они 33 рубля всего стоят за штуку. Вот мы 2 штучки взяли. Идеально сюда подходит. То есть там, ну да, там может полсантиметра какой-то там зазорчик есть. Это все прожмется. И, соответственно, мы вот так вот ее поставим. И сюда вот так вот все это дело прикрутим. И амортизатор уже так не будет вылетать. Не знаю, как там это что будет на практике. И вот, короче, вот это с этой стороны мы уже сделали. У нас вот так вот все получилось. Так что, мужики, учитесь. Давайте, удачи.